пускай ты выпита другим, но мне осталось твоих волос стеклянный дым и глаз осенней усталость. О, возраст осени, он мне дороже юности и лета. Ты стала нравиться вдвойне воображению поэта. Я сердцем никогда не лгу, и потому на голос чванства бестрепетно сказать могу, что я прощаюсь с хулиганством. Пора расстаться с озорной и непокорной отвагой. Прозрачно я смотрю вокруг и вижу, там ли, здесь ли, где-то ли, что ты одна, сестра и друг, могла быть спутницей поэта, что я одной тебе бы мог, воспитываясь в постоянстве, пропеть о сумерках дорог и уходящем хулиганстве.